Сегодня на базе нашей школы будет проходить чемпионат Украины в классах «Лейзер», 420, «Оптимист» и «Кадет». Тут и Николаев, и Днепропетровск, и Херсон, и Киев, вот, естественно, наша Одесса родная. То есть порядка 200 человек будет участников, то есть огромные соревнования, большая борьба, тем более погода такая, которая требует серьезных навыков в парусном спорте, поэтому мы надеемся, что будет очень интересно. Каждый год мы ездим на соревнования. Они очень масштабные, и на них очень часто много яхт. Одесситы сильные очень, и очень часто они занимают призовые места. Мне будет интересно с ними гоняться. Мне нравятся любые соревнования, потому что на соревнованиях я больше всего прогрессирую и ухожу вперед своих соперников. Условия вообще шикарные. Да. Давно не было таких условий. Обычно приезжаешь, и ветра нет нигде. Да. А тут он сметает. Все рады, я думаю. Так же, как и мы. Это сложно-технический вид спорта. Умственный вид спорта. Физические кондиции должны быть широкого масштаба. Это группа мышц. Пресс, спина, ноги, руки. Это быстрое реагирование по настройке парусов. Удерживание лодки в хорошем дифференте, чтобы иметь большую скорость. Ну еще тактическое мастерство. То есть видеть, куда идти, как контролировать соперника, как заставить его уйти в невыгодную сторону, а самому выиграть. Ты выходишь на воду, и ты занимаешься с ветром, с тем, чем, так сказать, обычные люди не могут справиться. Для них это стихийное бедствие, для нас это хорошая погода. В основном сейчас погода хорошая, но вот когда переворот, и не очень будет прикольно, еще лодку унесет, потому что мы сможем не успеть запрыгнуть, а лодка волнами унесет. Если мы за нее не схватимся и быстро ее не перевернем, то будет плохо, очень плохо. Не знаю, мы попадем сегодня в море или нет с этой волной. Тихий ужас. Соревнования задерживаются из-за того, что сейчас сильный ветер. Пограничники не хотят нас выпускать, потому что если кто-то прилипнет к мосту, он не сможет гоняться. Сейчас повесили морковку, штормовое предупреждение сказали, что мы ждем, пока снимут морковку, и мы выйдем на воду. Свой наветренный борт притапливать, понятно, чтобы не дать возможности ей вот так закрениться. Помним, лодка закренилась, ее сразу снесло на подветер, а у нас на подветре волнорез, понятно? Мы рассчитываем на то, что мы выйдем в море.